Слухаю вас. Ты все поговорили? Да, теперь слухаю вас. Добрый день. Добрый. А что закрыли и забаррикадовались? Ну, потому что вы несете мне угрозу. Не представляетесь. Ну на які підставі ви мене зупинили, саном сказав це не підстава, це для полоумних така підстава для людей. Такої підстави по якщо ви кажете, що я в розшуку, покажіть мені постанову слідчого чи прокурора, копію постанови. 40 40 років. 55. 55. Так. Да. По по 28 статті, згідно 14-м висухай, 14-м році, якщо мені було 40 років, я був стісаний, а по а мені було 44, а по 58 статті зворотні сили вона немає. І то, що це воно у нас не обявлений стан війни, а по воєнному стану вже все пройшло. Чули мене, а і штраф і розшук мав на 60 днів. Продовження у нас в мобілізації не було. Чули? Зачно. А чому проблема з хлопцями переїхати в РТЦК? Куди? А хто, а хто це такі є? Ну хто це такі? Дивіться, щоб я з ними проїхав, шановний, я от серйозно кажу. І вони мені показують копію ліска, що вони є держслужбовці. Показывают мне на цей блокпост, да. Слушай, ты мне, ты мне вот тюлап лапуха, знаешь, кому будешь обувать? Да, 55 да, да, и не надо мне, и мне, ты понимаешь, чем это закончится, если я туда поеду? Ну, вы, слушай, я знаю, чем вы это закончится, я просто не хочу, чтобы у тебя были потом какие-то последствия, и у них так само, ты что думаешь, что война не закончится скоро? Вы будете беспределить так всю жизнь? Ну, беспределите, ты мне ничего не... покажи мне в лицо, у тебя должна быть, то ты мне обвиняешь, что я бегун, правильно? А кто я? Особа, яка потребує uh, особа особа там біжить, я людина. звідно, що стоїть статті. Чекає Олександр Васильович, 50 го року народу. Да. Да. Житель міста Так. Да. Відповідно до інформаційно-пошукової системи Національної поліції. Ви від 26.03 Гасівському ТЦК потребуєте доставки. Uh, на якій підставі? Я, я маю. Порушення військового обліку. Чому вам не зявитися? Uh, uh, якого порушення? Я строкову по 210 строкову службу у 1988 році. Шановний, я присягу ТЦК СП не давав. А, это, а Ну, так вони, вони, вони не утворені ничем. Я давав присягу Україні. Поняв, коли був воєнкомат, ТЦК, ТЦК СП для меня не есть орган. Э, Лапуха, а бувай кому-то другому. Это же нормальный пацан. Не надо мне вот эта дурачка а вот это включать. Я туда не поеду, еще раз говорю. Поеду только тогда. Я говорю, будут будете ломиться, что будет в руках, буду, блядь, защищаться. Видно а 40 статьи, я еще. Накачайте колеса, я поеду. 40 статьи? Да. Вы статьи? Ну да, я буду кироваться с 40 сороковой статьи. Самозахист. Якого закона? А я тебе потом расскажу, якого закона. Василий, вы сейчас накрутили ситуацию, да. серьезно, конечно. Да, да. Я боюсь за свою жизнь. Накачать и поедем. Дайте договор. Да. Под час ехать и готовить. Ну, я сейчас садусь в своей машине и поеду. Ну. No. Я слышу, что не хочу 15 минут, для того, чтобы не стало и тот протокол. 55 рублей. Пацаны, видно, 17-й статьи вы маете трамп на передовой, а вы, вы фахівці, я за вас, кстати, слухай, я плачу налоги, роблю высушивание, роблю, роблю, роблю и плачу за вас налоги, доначу, чтобы у тебя была форма, чтобы ты был сытый, обутый тебя всю жизнь это, а ты меня сейчас посылаешь, чтобы я пошел воевать, я тебе клянусь, я не пойду, но я тебе говорю, если я пойду и сюда приду, то это в Одесса номер два будет, с тобой первым. И а с ними ты, так само. Кажешь, я еще раз говорю, Одесса будет номер два. Вот мужика слово даю. Я еще не надо мне не надо мне вот так писать. Понял? Я не боюсь туда пойти. Но, но я тебе говорю, что, блядь, вот это все лица я запомнил и все. Ну и все. Война все равно закончится, учти. Вот как ты мне будешь потом лицо смотреть в лодыжни, вот это будет самое главное. Какая разница? Так а что вы, что вы тогда пенсионера трогаете? Я не, был, я не был там в облику, я не давал свои зиду на свою обработку своих персональных данных иностранному легиону. Да, вот ты мне докажи, что он державная структура, и я пойду. Объявите стан войны, и я пойду воевать, и не надо мне гроша. А, я еще раз говорю, так, блядь, ты меня, ты что, дурачка с меня делаешь? Ну, дурачка Возьми. делаешь. Возьми, тебе я не предлагаю, докажи, что ты меня обязан туда доставить, найти представь. Покажи мне бумагу, вот если ты мне покажешь этот приказ, что ты маешь меня запихивать, а что ты меня в АТБ, не... там охранники нужны. Ну и что? Ну, а не, а, ну, Объясни мне, ТСК, СП, что это за орган? Какие структуры? Не, нормально, я тебе это... Не, не так надо, вот эти пальцы мы я знаем. Я еще раз говорю, я кою выступай. Ничего страшного. Все, все эти манипуляции я вашу знаю. Я еще раз говорю, единой кое-статьи, вот это вот как утворена. Ну так, а что ты, а ты меня посылаешь туда, куда я не, не... не ну потому что я не обязан. Покажи мне, где я обязан. А, финальной... Чтобы я был обязан, надо сакан... объявить стан войны. Вы чули меня? В... То покажите Покажи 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 мне бумагу. Покажите мне, шаноны, покажите мне бумагу. Съедено 281 статье. Покажи мне бумагу, следующего прокурора постанову, что я в Рощуку. Нет. Ты, ну ты мне сказал, что я в Рощуку. На какие представи? Покажи, Покажи мне, Ознайом меня. Советский понос тут не идет. Но это понос, понимаешь? И ты сам знаешь, что это манипуляция. Я еще раз говорю. Да не будет так, как вы хотите. Я еще раз говорю, я сюда вызову 100. Ну а зачем это должно быть? Зачем это ай-яй-яй должно быть? А зачем? Вот ты мне скажи, для чего ты это делаешь? И ты подлягаешь. И ты должен идти служить, я не должен, я гражданский, я присягу не давал на верность Украине, а ты это цксп а ты давал? Я, Василий, я, Серега, не, не, вот понимаешь, я, я же понял вот этого бородатого, что это брудницкий дал фас. Понимаешь? И вы меня всячески, бля, вот это ловите, хотите, бля, вот эту мне сделать пакость как, какую-то. То права он там лишал, то еще что-то делал. Я тебе говорю, все равно ничего не будет. Я тебе говорю. Ну так накачайте колеса, я поеду домой. Я еду с, с критической инфраструктуры. Я копал окопы в Черниговской области. Сейчас должен ехать в Новую Одессу высушить. Вот завтра должен в Новую Одессу ехать на разминирование. А вы мне не даете, вы прошкаджаете Ты чуешь меня? Я еще раз говорю. Я зара приехал, еду вот с критической инфраструктуры копал окопы в Черниговской области. Работаю в автостраде. Сейчас должен завтра быть в новое действие на разминирование. Вы перешкоджаете лицому В Где он? Так вы... вы ознакомьте меня, в чем я обмеженный. Вы это ж слова все. Вы не то, что Потому что я слова, я факты. Без бумажки ты какашка, с бумажки человек. Ты ж знаешь, это прекрасно. Ну а зачем ты ж меня дурака делаешь? Ты ж, ты ж разумна людина. Фахивец. І от скажи, от, от для чого він взяв спустив мені колеса? От що це нормальна людина? От ви бачите вас просто так, їдьте додому, там зустрінете. Є по планшету, що ви підлягаєте доставці. чому проблема? Ви не маєте права мене доставляти, ти можеш мене доставити, вислухай. Якщо я щось нарушив, доставити в відділення поліції. Якщо щось зробив кримінальне, а ти секаєш, до тебе взагалі нічого немає. Ви ж не сутіньри, правильно? Вы же не сутенеры, или ты хочешь на мне двадцатку заработать? Ну а что ты? А зачем ты меня туда толкаешь? Вот. Три мужика в форме, полицейской, два военных, остановили, ничего мне не внятного не говорят. Сказали только, что якобы я в Росшуку.